Так, наша рубрика цех. Хочу показать гильотину. Вот у нас заказали маленькую дверцу гильотина. Здесь сейчас сняты кожухи вот эти. Значит, хочу показать механизм работы. Значит, как она работает. Вот механизм прижима. Она сейчас без тросиков. Здесь вот такой механизм. Он как качелька прижимается на пружине, и гильотина вот здесь по этой направляющей выезжает как бы из зацепа, едет наверх. Вот так это выглядит. Направляющие слева и справа. Значит, механизм отстрела двери. Значит, здесь сделана вот такая вот штучка. Мы ее вот так вот нажимаем, и гильотина открывается для обслуживания и чистки. Точно так же она назад защелкивается. Вот имеются здесь регуляторы также, кстати, которыми можно подрегулировать замочки вперед, назад. Вот они справа и слева. В принципе, вот так это выглядит. Всем спасибо, пока.